Руководство районов Созванивались со всеми предприятиями У кого были общежития на балансе После того мы встретились С этими руководителями Попросили у них помощь Они согласились Потом мы прибыли в эти общежития Посмотрели какие там непосредственные условия Когда мы убедились что условия хорошие Люди там смогут хорошо проживать И себя чувствовать Практически люди начали прибывать В город Херсон Наш региональный штаб по переселению связывался с непосредственно нас с руководителями районов, начальниками пожарных частей. Мы этих людей встречали непосредственно у нас в районном центре в Белозерке. Это у нас в других районах точно так же. Регистрировали людей в социальные службы, брали всю информацию и потом непосредственно привозили, расселяли, контролировали в Общежития. Если люди приезжают с маленькими детьми, это очень как бы, часто бывает, то с маленькими детьми конечно, больше стараемся отдавать людей в частный сектор. На территории Белозерского района на сегодняшний день проживают э, пороселенцы в зоне АТО 74 особы. Э, из них 26 оси проживают э, в общежитии Да, Еще поезд да, ходили, так что мы еще. Это Вырвались. было решение лично ехать именно в Херсонскую область или просто как получится? Куда получится? Ну как получится, уже выбирались куда? Просто вы ехали уже... Угу. А потому... угу. Я понимаю. Сколько времени вы уже здесь? В понедельник, три недели будет. В понедельник, три недели. Угу. Как вы обустроились здесь? Хорошо, вы знаете, мы даже не ожидали, как-то во-первых ехали на незна в незнакомое место к незнакомым угу. людям, но нас так тепло приняли. В принципе, нас все устраивает. Первый день было страшновато, поскольку ну не дом, ясное дело. Да. Но так все нормально, люди местные приходят, помогают нам. И как-то все с теплотой, знаете, с вниманием, с радушием. Даже вот иногда поражайся, что люди настолько вот проникаются. И вот, ну, понимаете, с такой теплотой относятся, что ну аж до слез, мы аж расплакались один раз. Угу. Так мы какие-то строите на будущее. Не знаю, мы ж верим, нам надежда теплится, что мы вернемся, да. поэтому. Мы так. Тоже надеемся, что да, да. И каждый Потому в что дом. да, сердце все равно, дома, У -у -у. поэтому. Все бросили, а душа У -у -у. разрывается. А ваши дети, ваши семьи, остальные родственники. Ну тоже, кто где. Но я с мужем здесь. У -у -у -у. Но меня в Два много в Херсоне. Два, два да, Херсон. Одному два года, другому пять. Невестка и сын в Херсоне. А они а они что? На частном секторе, в частном секторе живут. там находятся. или они не снимают? Нет, нет, они не снимают, просто так вот, вот они живут. У -у -у. Да. У -у -у. А я просто отдельно, потому что негде бы там поместиться. У -у -у. Все тоже хорошо, нормально там. Спасибо за все. Я просто приехала, там где тихо, не гремя. Идешь с работы, не надо прижиматься к сараям каким-то, потому что, в принципе, все равно с какой стороны летит снаряд. Он убьет по-любому. Если осколок будет лететь, то он будет лететь. И не важно, чей. Страшно, реально страшно. Я привыкла, я же говорю, я привыкла засыпать и просыпаться от разрыва снаряда. Если тихо, еще хуже. Будет еще страшнее, значит. Когда то уже привыкли. Бьют и бьют. Так надо. Но оно скажем, у все страшнее и страшнее. Вот в итоге попались. Я же спасибо МЧСники. На вокзале отнеслись очень внимательно все. И прозванивали, и рассказали, как добраться, все. Мне в Херсоне помогли, сесть на автобус, сюда отправили же. Только я перепутала остановки, вышла не там. Ну, люди добрые везде помогают. Привели, мальчики донесли до агрофирмы, на крыльцо занесли. Нет, давай занесем, фае занесли, сумки. Все. Ну, просто, понимаете, вот приниматель виноград дает пакет конфет. Это детям. Это для деток то шоколадки. В общем, кто что может, вот приносят, люди делятся просто вот от чистого сердца. И деньгами, получили, И деньгами жители вот, собрались, собрались да. принесли деньги, помогли Все материально. Очень спасибо большое. На цей час на территории Херсонской области размещено больше, чем 2800 осіб, которые перемещены в других регионов Украины. Абсолютно більшість зазначених осіб це жінки та діти. На базі управління створений регіональний штаб, завдання якого є вирішення комплексу всіх питань, що можуть виникнути з даними особами. Це насамперед питання їх розселення, це питання їх соціального забезпечення, це питання працевлаштування, це питання пов'язане з життєдіяльністю дітей та інші питання. Кожний день. На цей час в область перебуває від 40 до 50 осіб. Всі вони безумовно зустрічаються співробітниками, як управління, так і районних підрозділів. Робиться все можливе, щоб забезпечити їх безпечне та гарне проживання.